Хотя вот можно брать автографы, первый человек. Да, я готов. Готов. Ну, давай. Потихоньку. Можно назад. Что снимаем? Видео, фото? Видео. Видео. Места ему не хватит. Давайте. Главное расслабиться в нашем фильме. Назад. Трос обрезали, чтобы... Сейчас обрежем. Гребет. Коротковато веревка. Спасибо вам большое за прыжок. Вам спасибо. Ну, да, и оператор.